Угли готовы. Шашлык тоже готов. Сейчас мы будем жарить шашлык в камине. Как мы видим, температура 58,7. Насос до сих пор работает. И еще хотел сказать, самое главное, если у вас камин, вам нужны вот такие перчатки. Без них никак. Руки обжигает, а с ними нет. Итак, открываем каминную топку полностью. Вот так делаем. Оп. Заслонка у нас полностью открыта. Поддув тоже открытый. Берем вот эту штучку и ставим вот так на жарку. И таким образом мы жарим шашлык.